just to help you appreciate how real the deity is, how it's not different than Krishna, I'll conclude with a short pastime of an amazing deity in the Shrimad, and how he reciprocated with his devotees in modern times. И для того, чтобы вдохновить вас, я хотела бы рассказать вам историю о современном божестве Нарисимхадева и то, как он проявился для преданных. On March 24, 1984, 35 robbers, dacoits, hoodlums attacked our Mayapur temple with guns and bombs. И в марте 24 года, 24 марта 1984 года 35 мужчин, вооруженных бомбами и ножами, напали на наш майпурский храм. They just ran into the community and ran straight into the temple, grabbed Radharani and grabbed Prabhupada because they thought they were gold, and started to run away, throwing bombs. И они ворвались в храмовую комнату, схватили божество Радхарани, Прабхупады, потому что они думали, что они сделаны из золота, и стали отстреливаться, кидать бомбы и убегать. Many shots were fired, the dacoits were injured, devotees were injured. Devotees got Prabhupada back, but they didn't get Radharani back. И очень много человек пострадало, как со стороны нападающих, так и преданных. И преданным удалось забрать Мурти Шрила Прабхупады, но они не смогли забрать Радхарани. So they had a meeting, the devotees, after that, the managers, and they said, we have to do something. One devotee says, we need security, we have to build high walls. One devotee said, really, all we need is a deity of Nrisimhadev. И после этого у них было собрание, где они обсуждали происшествие и думали, как с этим покончить. И кто-то говорил, что, наверное, нам нужно выстроить огромную стену, чтобы защитить наш храм. А кто-то сказал, что на самом деле нам все, что нам нужно, это божество Нрисимхадева. We need a deity of Ugru Nrisimhadeva. Нам необходимо божество Угру Нрисимхадева. And one of the pundits, one of the BBT scholars, he said, no. That's not. You have the only person who can worship Ugra Nisringa is as someone who's been a lifelong celibate. И тогда один из пандитов наших исконовских с BBT сказал, что нет ни в коем случае, потому что Ugra Nrisimha может поклоняться только тот, кто всю жизнь держит целибат. So that first of all, he said, no problem. We have Janani Vas and Pankaj Jhangari. И тогда сказали, что не проблема. У нас есть такие личности, как Пантам Джангари, Прабху Джанани Вас. So, they were discussing like that. И они обсуждали. And one devotee brought up the history. He said that during the time of Bhaktisiddhanta and Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and Bhaktivinoda Thakur, dacoits had also attacked the Yogapith temple. So at that time, Bhaktivinoda Thakur and Bhaktisiddhanta Saraswati installed a Lakshmi Nrisimhadeva deity for the same purpose, to protect Yogapith. И они вспомнили, что во времена Бхактисиддханты Сарасвати и Бхактивинода Тхакура также произошло нападение на Йогапитх, место явления Господа Чайтаньи, и тогда они приняли решение установить Лакшми Нарисимху, божество, для защиты. So devotees thinking, we want a really ferocious deity to keep all these dacoits away. So they were thinking, how ferocious should he be? И преданные думали, нам нужно настоящее ужасающее божество, и тогда он будет защищать нас от негодяев. When is Nrisimhadev most angry? Насколько он может быть в гневе, чтобы это была самая гневная форма Нрисимхадева? He's most angry when he's coming out of the pillar. А на самом деле момент наивысшего гнева — это тот момент его выхода из колонны. Because as soon as he's got Hiranyakashipu on his lap, he's dead. Потому что все происходит мгновенно, как только Хираньякашипу оказывается на его коленях, то он сразу же погибает. So Silpa Shastra, there's a shastra which describes how deities look and how they should be carved. Silpa Shastra says, Stana Nrisimha, coming out of the pillar, that's the moment when Nrisimhadev is most angry. Where is he? И эта форма Стхана Нарисимха ее описывает в определенных шастрах, где есть четкое описание, как должно выглядеть божество. He's coming out of the pillar. Where is Hiranyakashipu? Это тот момент, когда он выходит из колонны и спрашивает, где этот Хираньякашипу? So the devotees wrote down their different ideas how the deity should look. And one devotee said, the deity's leg should be bent a little bit, like he's ready to jump on that demon. И тогда преданные делились идеями, как он должен выглядеть, это божество. И они записали, что такая форма Бога, он должен быть
выражать, как будто он сейчас готов прыгнуть, то есть его ноги должны быть немного на пружинистых ногах. Another devotee said he should be very ferocious, looking everywhere for Hiranyakashipu. И он должен быть ужасающим, потому что именно в этот момент он пытается обнаружить, где же Хиранья-Кашипу. Another devotee said his fingers should be curled like this. И вот таким образом должны были выглядеть его пальцы. Another devotee said, I think there should be flames coming from his head. И другой преданный сказал, я думаю, что искры должны, пламя исходить из его головы. So they put their ideas together and they sent one devotee down to South India. There was a place, a famous place where they carved deities. И тогда они послали одного преданного в Южную Индию, потому что там были знаменитые скульпторы. So that devotee read this list. You know, we want flames coming from his head, his fingers crossed. So the person who carves the deity is called a stapati. He said, "There's no way I'm going to carve a deity like that. It's just too much. He's too angry." И тогда преданный обратился к скульптору и начал перечислять все то, как они описывают это божество. И Стапати, так звали этого скульптора, он сказал, что ни в коем случае я не собираюсь ваять такое божество, такое ужасающее. So the devotee went to different places and no one would carve a deity of Nrisimhadeva so ferocious. И преданные обращались в разные места, но никто не хотел ваять такое божество настолько в такой форме ужасающей. But 6 months later, that first sculptor, he contacted the devotees, he said, maybe, just maybe, before I die, I'll carve a deity that ferocious. И через 6 месяцев с ними связался тот первоначальный скульптор и сказал, что, возможно, до того, как я оставлю тело, я, может быть, все-таки изваяю такое ужасающее божество в этой форме. He said, but first I have to get permission from my guru at Kanchipuram. Но сначала я должен получить разрешение от своего гуру. So the devotee went back down to South India, met that stapati, that sculptor, and together they went to see his guru to ask permission to carve this ferocious form of the Lord. И тогда преданные заново отправились в Южную Индию, чтобы вместе с этим скульптором стапати отправиться к его гуру и получить его разрешение. So this guru of the guru, he looked at the sketch, because he did a sketch of the deity, he said, this is Stana Nrisimha. This is Nrisimha coming from the pillar. He doesn't exist on this planet. И тогда гуру, всех гуру, он посмотрел этот набросок, который они сделали, и сказал, что это Стхана Нрисимха, это тот Нрисимха, который выходит из колонны, он не присутствует, не существует на этой планетной системе. The guru said, even the demigods and the heavenly planets don't worship this form of Nrisimhadev coming from the pillar. Too scary. И даже полубоги на райских планетах не поклоняются этой форме божества Нарисимхи, исходящего из колонны, потому что это слишком пугает. So then his student said, but you know it's for the Hare Krishnas? I don't care who it's for. You know what they're doing? What? They're spreading the holy name all over the world. They have so much opposition. The guru became silent. He thought for a moment and said, for the Hare Krishnas, you can carve Stana Nrisimha. И тогда этот скульптор обратился к своему гуру и сказал, но это божество для Хари Кришна, для исконовских. И он сказал, неважно для кого, ни в коем случае. Он сказал, но вы знаете, чем они занимаются? Они распространяют славу святого имени по всему миру, и у них очень большая оппозиция. Он по гуру задумался и сказал, что ну хорошо, для них разрешаю. So the sculptor said, I'll start right away. И тогда скульптор сказал, что я сейчас же приступлю к работе. It'll take me 6 months. И это займет около 6 месяцев. So the devotee went back to Mayapur. И после этого преданные отправились в Майпур. 6 months later he came to South India to collect the deity. И через 6 месяцев он вернулся для того, чтобы забрать божество. There was no deity. И божества еще не было. So the devotee said, you've had 6 months, why haven't you started carving the deity of Stana Nrisimha? И преданный сказал, что у вас было 6 месяцев, а вы так и не приступили к тому, чтобы изваять божество Стана Нрисимхи. So the sculptor said, it's such an important thing, I'm just meditating on carving it before I begin to carve it. И тогда скульптор сказал, что это настолько важная миссия, что я все еще медитирую на то, чтобы приступить к ней. And I haven't found the stone to carve him from. И я не нашел необходимый камень для того, чтобы изваять его. The devotee said, you have so much stone in your yard here. Just take any stone.
И преданный обратился, сказал, что у тебя здесь во дворе так много разных плит и камней, просто из любого сделай. He said, no, my guru told me I have to find the stone that has life. Нет, мой гуру сказал мне, что я обязан найти тот камень, в котором есть жизнь. You can only carve stone in the Shinga from a living stone. Вы можете ваять стан Нарисимху только из живого камня. The devotee is scratching his head. A living stone? И преданный призадумался, простите, что значит живой камень? He said, yes, you find the stone, and that stone has seven points on that stone slab that makes a particular sound mentioned in the scriptures. That's a living stone. I have not found. И тогда скульптор сказал, что у живого камня есть определенные семь точек, и ударяя по этим точкам, есть определенный звук, который точно описывается в шастрах. И я пока его не нашел. And he said, that's not this. He said, that's not all. There's a second test to know that it's a living stone, so you can carve stone in the Shringa. И это еще не все. Есть еще один способ, по которому мы определим, что это именно тот живой камень, из которого мы можем создать божество Стана Нарисимхи. So the devotee said, what's that? А что же это? Задал вопрос преданный. He said, there's a rare bug that enters into the marble and eats through the marble and leaves a trail of white marbles. He eats the green or black in the marble and he leaves only the white. And it makes a Brahman thread. I have not found a stone that makes special sounds ding, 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 and has been eaten through by this special bug that leaves a white string that serves as a gayatri thread. Years! Maybe, he said, lifetimes. И тогда он сказал, что также существуют определенные жуки, насекомые, которые проедают цветное в мраморе и оставляют такую белую полосу, которая похожа на шнур брамана. И поэтому я еще не нашел такой камень, чтобы он отвечал этим двум параметрам. И преданный схватился за голову и сказал, о боже, мы, наверное, никогда не найдем его, это займет очень долго. И тогда скульптор сказал, да, возможно, не одну жизнь. Six months later, he sent a telegram to Mayapur. I found the living stone. Ding, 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 ding. And I'm carving Stanu Narasimha. И через 6 месяцев он отправил телеграмму в Майпур, где говорилось, что я нашел тот живой камень, который отвечает двум признакам, и я приступил к изготовлению Стана Нарисимхи. So that sculptor built this huge, like wooden, like hut, you know, about the size of this room actually, this big hut he built. And all he would close and he'd work day and night, 22 hours a day for 1 year. И целый год, день и ночь, он трудился в своей деревянной хижине, которую он построил специально для того, чтобы изваять эту скульптуру. And finally, after 12 months, he looked at the deity. I did it! Oh my God! Somehow I carved Stanu Narasimha. I'm going to take a break. So he went to visit his family in another village for a few days. И через 12 месяцев после того, как он закончил свою работу, он подумал, что наконец-то, ура, и теперь я могу отправиться и пообщаться со своими родственниками. И он ушел в соседнюю деревню. And while he was away, for some mysterious reason, the wooden shed caught on fire and burned down to the ground. И каким-то мистическим образом, в тот момент, как он отсутствовал, этот деревянный сарай загорелся, в котором было божество, и сгорел. All that was left was Nrisimha coming out of the pillar. И все, что там было, когда он вернулся, это Господь Нарисимха, момент выхода из колонны. So the sculptor called the devotees in Mayapur, he said, please come and take your deity, he's burning everything. He made it clear he wants to go now. И тогда скульптор позвонил преданным из Майпуры и сказал, пожалуйста, приезжайте, забирайте свое божество, потому что он уже очень явно говорит о том, что он хочет к вам, он тут все сожжет мне. He made it very clear. He wants to get out of here, so please come and take him. Он очень четко говорит по поводу того, что он хочет уже отсюда уйти к вам, поэтому забирайте его. So devotees drove down from Mayapur with a big a truck with sand in it, and the deity weighed 1 ton. They put him in the sand, and they
They drove him back to Mayapur. И преданные тогда приехали из Майпура в Южную Индию на большом грузовике, полном песка, положили туда божество и привезли его назад в Майпур. This installation ceremony took place from July 28th, 29th, and 30th, 1986. И после этого была проведена церемония инсталляции. Она происходила с 28 по 30 июля 86 года. And you've either seen that deity in Mayapur, he's there in our Mayapur temple room, or you've seen pictures of him. That's his history. He is a living stone. И так, возможно, каждый из вас видел изображение этого божества или лично присутствовали на даршане этого Нарисимхадева в Майпуре, и вы теперь знаете, что он создан из живого камня. And why did he come? И почему он пришел? Because the devotees asked him to come. Потому что преданные попросили его прийти. Those devotees were not on the level of Prahlad Maharaj. И те преданные были не на уровне Прохлады Махараджа. We're all aspiring devotees. Мы все начинающие преданные. And nevertheless, just like a mother loves her baby, the baby doesn't even hardly know the mother is there, but the mother loves the baby. In the same way, we're aspiring devotees, but Krishna loves us. And if we need protection, he will come. Но несмотря на это, так же как мать любит своего ребенка, даже если ребенок не знает, что она присутствует, он все равно, а мать все равно заботится о нем. Таким образом, они попросили Нарисимху прийти, и он ответил им. Нарисимха will come in the form of sound, and Нарисимха will come in the form of the deity, or he will come whatever he wants, if his devotees need him. So if you need him, Tabakara Kamalabhari. Приходит в форме звука, в форме божества, и всегда, когда вам нужна защита, вы можете молиться ему и звать его.